Сегодня мы находимся на уникальном мероприятии. В салоне «Премьер Камин Крым» проходит презентация газовых каминов для крымских дизайнеров. Ну что ж, камера, камин, поехали! Директор салона Дмитрий Хазан нам расскажет о самом салоне и о предстоящей презентации. Наш салон уже 15 лет работает на рынке Крыма. В течение 15 лет мы в постоянном поиске самых лучших, самых качественных изделий для наших клиентов. Наш клиент для нас всегда самый важный, самый первостепенный. Для нас очень важно удобство товара, который клиент наш использует, и его безопасность. Поэтому в каминах мы не предлагаем никаких копий, никаких подделок, только оригинальные немецкие и голландские изделия. Сегодняшняя конференция, она посвящена новинке на рынке Крыма, новинке на рынке России. Это газовые камины, которые обеспечат абсолютную безопасность эксплуатации, простоту эксплуатации и неповторимое пламя. Как говорят даже сами производители, что если вы хотите увидеть самый красивый огонь, самое правильное горение дров, вы должны посмотреть, как горят современные газовые камины. Вы можете не поверить, но правда, стоишь возле такого камина и чувствуешь себя голубых кровей прям. И от него очень тепло, поверьте. Ну, это у нас электрокамины серии Ignite. Это новая серия линейных настенных электрокаминов премиум-класса. Они в себе сочетают такой эстетичный вид, эффективный обогрев. Сейчас вот у нас он горит, переливаясь разными цветами, можно установить один цвет, можно вот как сейчас в режим мерцания. Ну, он будет здорово смотреться в вашем интерьере, в любом интерьере. Нам сказали, что пламя в этом электрокамине не обжигает. Сейчас мы это и проверим. Знаете, страшно на самом деле. И вправду не обжигает, если честно, ребят. Это чудеса. Знаете, здесь есть звук костра, трескания костра, но не хватает звука играющих вдалеке бардов. Пламя-имитация, которую мы сейчас с вами наблюдаем, она абсолютно безопасна. У нас испаряется вода с помощью пьезоэлемента, который дает вот такую реалистичную пламя-имитацию. Ее можно потрогать рукой, это абсолютно безопасно для детей. Чем еще примечательна эта модель? У нее есть возможность подвода воды напрямую. Таким образом, мы можем пользоваться камином неограниченное время. Сегодня у нас в гостях особенный гость. Это руководитель компании «Фламен» Александр Попов. Мы рады, собственно, присутствовать здесь, потому что давний наш партнер, компания «Премьер Камин», известна тем, что они очень тщательно выбирают себе поставщиков и продукцию, которую они занимают. Этот же принцип используем мы в своей работе, поэтому представляем эту продукцию и рады присутствовать при семинаре и поговорить с дизайнерами, архитекторами. Вы сказали, что это уличная модель. Для чего она служит? Согреться или на ней можно что-то готовить даже? Готовить на ней будет затруднительно, хотя чисто теоретический вариант, я думаю, возможно. Это уличная модель для того, чтобы использовать ее в зоне патио, на террасе, для того, чтобы порадовать себя и своих гостей живым огнем. Рядом с ним можно согреться. И причем мы с вами это, я думаю, что чувствуем, да? Отличный выбор для семейных таких посиделок, да? Да, безусловно, это именно для того, чтобы собрать вокруг огня, как мы все с вами любим, собрать хорошую компанию и, возможно, что-нибудь приятное отметить. Сейчас за моей спиной уже идет презентация новейших каминов для крымских дизайнеров. Давайте просто посмотрим. Работая напрямую с импортером компании Дру и Calfire в России, салон «Премьер Камин» предлагает европейский товар по вполне приемлемым ценам. Газовые камины оснащаются современными системами безопасности. Датчики регулируют не только утечку газа, но и его давление, и в случае аварийной ситуации просто отключают подачу газа. Эта функция доступна для газовых топок, а дополнительный специальный модуль делает камин доступным для управления через смартфон.
У вас будет чем удивить гостей, если в вашем доме или офисе будет установлен газовый камин. Прямое сотрудничество с компаниями Flamen и Artroom делает для наших клиентов доступными дополнительные функции и, главное, сервис, за качеством которого так следят голландские производители. Если вам нужен по-настоящему красивый огонь в камине, выбирайте газовый камин, и он вас не разочарует и не подведет. Как вам презентация, что вы для себя усвоили и что нового узнали? Ну, конечно, понравилось, потому что все равно все новое на рынке, оно как бы необходимо. Самое главное, чтобы потом понравилось клиентам. Но понравились и опции искры, и то, что оно живое. Больше всего меня интересовала в этой презентации именно конструктивная модель этого камина, который был презентован сегодня. Очень интересно. Понравилось. Интересные возможности, которые открываются перед нами. Легкость в обращении. Преимущества перед дровяным камином очевидны в эксплуатации. Существует только одна проблема. Пока не побывал в этом салоне, я камин себе не хотел. Не подскажете, какой лучше-то?